Пришлось как-то ожидать междугородний автобус на автовокзале. На улице была холодная осень. Шел дождь. Мой автобус по расписанию отходил через 15 минут. Я устроился в кресле зала ожидания, достал телефон и начал серфить по интернету. Рядом со мной было свободное место, и рядом подсела бойкая старушка. Между делом мы начали общаться. Видно, ей очень хотелось с кем-нибудь поговорить. Начался разговор с банального «погода». Разговор я поддержал. Бабушка была очень словоохотливая, рассказала о себе, о своей жизни. Старушка мне поведала о своем житье-бытие. Рассказала, как у нее сгорел деревянный дом. Дом был большой, на 2 семьи. В одной проживала бабушка, во второй половине неблагополучная семья. В одну прекрасную ночь в полдоме семьи вспыхнул пожар и перекинулся на старушкину сторону. Бабушка успела спасти документы, деньги, кое-что из одежды. Дом выгорел полностью. Слава богу, никто не сгорел. Деваться некуда. Бабушка поехала к своей дочери в город. Пожила у нее неделю. Зять ей ничего не говорил, а через неделю дочь за завтраком сказала: «Мама, ты храпишь и чавкаешь». Пока дочь с зятем были на работе, собрала бабушка свои нехитрые вещи и уехала. Тут у нее в глазах появились слезы. Она их смахнула. Я ведь ее одна воспитывала. Выучила в школе, институте, помогла с покупкой квартиры в городе, помогала воспитывать внуков-близнецов, еще рассказывала бабушка. У меня комок подкатил к горлу. Ну, думаю, не тварь ли дочь? Спросил старушку. А где вы сейчас живете? Бабушка ответила. Уехала обратно к себе в село. Заселилась в пустой дом. Там и живу. Чем-нибудь помочь, бабушка? Ничего не надо, все у меня есть. Много ли мне старой надо? Посадил я бабушку на автобус, пожелал крепкого здоровья. Вот такая грустная история.